Здравствуйте, друзья! Хочу с вами немножко поговорить. Купила вот такое средство, называется репейник против выпадения волос. Лосьон несмываемый. Сыворотка профилактика от облысения. Так, фирма Флорисан, что ли, косметик. Флорисан косметик. Вот такая вот штучка. И такая реакция у меня интересная, аллергическая пошла. Сбрызгиваю на волосы и начинаю страшно кашлять и чихать. Хочу спросить, кто покупал вот такое средство? Такая же у вас реакция или это только у меня?